Так, покажу вам, как ставятся ступени на бетон, если бетон хороший, шлифованный. Вот здесь ставится ступенька обязательно на влагостойкий МДФ и клеится все к бетону. Потом это все зашпаклевывается аккуратно шпаклевкой, красится таким же цветом и все. В идеал получается. Ограждение монтируется на анкера, в данном случае, по крайней мере, на анкер и заглушечки. И все.